Дорогие друзья, не сомневаемся, что наше шоу надолго останется для вас ярким воспоминанием, как и весь 5-й Московский международный фестиваль света. Мы прощаемся с вами до завтрашнего вечера. До новой встречи со световыми чудесами. Ждем вас на других площадках фестиваля, у Большого театра, Центрального детского магазина и павильонов ВДНХ, на Грибном канале в Крылатском, на Чистых и Патриарших прудах. Обращаем ваше внимание на то, что площадки фестиваля имеют различный график работы. Расписание площадок и более подробную информацию вы можете узнать на сайте lightfest.ru. Всего вам доброго и светлого. До встречи в городе света.